Привет всем, драйву, ютубу, всем здоровья, счастья, всего самого хорошего. Вот приключилась у меня проблемка на Geely MK. Вот фару я уже разобрал. Вот она разобранная вся. Обнаружил, китайцы придумали, чтоб не потели. Стекляшки положили, шарики, как они там называются. Вот один пакетик, вот второй пакетик. Вот я распаковал все. Вот оно все как бы на месте. Вот все распаковано. Ничего не повредил. Надо отполировать, конечно, фару. В общем, суть в чем. Вот этой вот линзе. Вот видно, нет? Вот. Получилось так, что у меня сама линза. Вот видно, нет? Вот видно. Покрошилась вся. Она, получается, проваливается вот сюда вот. Вот. Видите? Она должна стоять на вот этом вот вот этот вот бортик. Сидел, думал, смотрю, блин, что-то свет не то, что как надо горит. Смотрю, а вот эта вот линза вот так стоит. Она, короче, болталась там, дрим. Куда хочу, туда и свечу. Вот так вот. Короче, думал, что его придумать. Ну, в общем, придумал. Как говорится, наши руки не для скуки. Наши руки и что-то придумать, доделать. И вот, как-то так. Вот, вырезал такое вот колечко с крышки. Вот такая вот крышка. Вот. Для консервации. Вот. Вставляю ее. Вытрем линзу. Вроде нормально. Вот как-то так. Вот. Вот. Вставляем все. Оно все тут хорошо вдавливается. И прижимаем. Вот. Все. Вот так вот. Во. Все нормально. Все. Теперь она и внутри колечком, и снаружи колечком. Вот. Во. Вот как-то так. Надо протереть ее все салфеточкой. И собирать все назад. Вот как-то так. Всем большое спасибо, кто смотрит. Подписываемся. Ставим комментарии. Правильно делаю, неправильно, подсказываем. Вот как-то так. Ладно. Всем пока. До новых видео. Пока.